Если вы открыли это видео, значит и на вашем производстве пришла пора сорвать с себя респиратор и наладить, наконец, нормальную вентиляцию. В этом видео я покажу вам вентиляторы, которые способны откачивать несколько тысяч кубометров воздуха в час, используя для этого относительно узкие воздуховоды 160 или 200 мм. И при этом они совершенно не боятся агрессивных паров и аэрозолей. Вентилятор поставляется в простой картонной коробке, и обычно мы его доставляем очень бережно, но все-таки при получении лучше проверить его внешний вид. Начнем с шильдика. Здесь у нас указано напряжение питания, потребляемый ток и потребляемая мощность. А еще тут указан класс изоляции, в нашем случае B. То есть обмотки не должны нагреваться выше плюс 130 градусов. Это значит, что поверхность двигателя должна быть не более 100 градусов. Двигатель здесь установлен самый обычный, асинхронный. Есть модели на 380 и на 220 вольт. Частоту вращения можно регулировать, если подключить двигатель через частотный преобразователь. Интервал регулировки от 30 до 65 Гц. Этот вентилятор может перекачивать воздух и аэрозоли с температурой до плюс 60 градусов, а вот температура окружающей среды должна быть в диапазоне от минус 20 до плюс 40. Впереди у вентилятора расположена улитка и рабочее колесо, оба из полипропилена. К вентилятору легко крепятся гибкие воздуховоды или гофра, и то и другое можно закрепить на хомут. Сама улитка укреплена на корпусе при помощи болтов. Причем улитку можно перевешивать с шагом в 45 градусов под любым углом. Итак, у нас колесо может быть установлено не только в стандартном положении, вот в таком вот, но и с шагом в 45 градусов. 8 положений. Казалось бы, все, но нет. На самом деле можно снять передний адаптер, снять улитку, развернуть ее в другую сторону, установить улитку, прикрепить ее болтами и установить спереди снова адаптер. И точно так же ее можно устанавливать под почти любыми возможными углами. Отличительная особенность вентиляторов MAC – это лопатки, расположенные навстречу потоку воздуха. Посмотрите, в какую сторону они вращаются. Это обеспечивает увеличенный расход и повышенный напор воздуха. Правда, и потребляют эти вентиляторы больше электричества, чем их собратья с назад загнутыми лопатками. Крепление рабочего колеса на вал также закрыто полипропиленом. Как видите, внутри рабочей камеры нет голого металла. Это позволяет вентиляторам MAC перекачивать пары кислот из щелочей, испарения из ванн полимеризации, откачивать загрязненный воздух из покрасочных камер. Открыв таблицу химической совместимости, вы найдете тысячи наименований химикатов, с которыми может работать полипропиленовый вентилятор. А я пока назову топ-3 ошибок, которые могут привести к выходу этого вентилятора из строя. В сравнении с другими моделями, двигатель и станина у вентилятора неплохо защищены от окружающей среды при помощи эпоксидной краски. Степень защиты IP55 означает, что двигатель можно эксплуатировать за пределами помещения, в частности пыль и брызги не попадут в двигатель. Тем не менее, этот вентилятор нельзя устанавливать в помещениях с агрессивной средой. Да, вы правильно услышали, даже химически стойкий вентилятор должен устанавливаться за пределами агрессивного помещения, чтобы пары кислот и щелочей, а особенно растворителей, не попадали снаружи на корпус двигателя. Иначе даже такой качественной окраски хватит ненадолго, и двигатель проржавеет. Крепеж проживет чуть дольше, он тут из нержавеющей стали, но стоит ли оно того? Лучше протянуть воздуховод из агрессивного помещения к вентилятору, а сам вентилятор поставить в соседней комнате или вообще на улице. С первой причиной разобрались. Не ставим двигатель в агрессивное помещение, и вентилятор проработает долгие годы. Если, конечно, вы не поставите этот вентилятор на улице без навеса. Это вторая причина выхода вентиляторов из строя. Дело в том, что полипропилен в улитке не защищен от ультрафиолета в прямых солнечных лучах. За пару месяцев ему, может быть, ничего и не будет, но вот за год он, скорее всего, потемнеет и начнет расслаиваться. А если вы установите его под навесом, в этом случае он проработает хоть 500 лет, потому что отраженный от стен свет ему не страшен. Ну и третья причина – это перегрев. Казалось бы,
На вентиляторах установлены маломощные двигатели, которые создают очень мало тепла. Тем не менее, каждый год находятся люди, которые устанавливают вентилятор в тесные закрытые коробки. Зимой с этими коробками проблем вроде бы нет, но летом коробки нагреваются под лучами солнца, да еще и сам вентилятор создает тепло. И если в коробке совсем нет вентиляции, двигатель может сгореть. В целом в эксплуатации проблем с этими вентиляторами очень мало. Если установить его хотя бы примерно соблюдая инструкцию, то ломаться там практически нечему. При этом вентилятор сможет многие годы перекачивать агрессивные пары и аэрозоли в режиме 24/7. Хочешь еще большей надежности? Тогда подписывайся на наш канал. Интересно, насколько этот вентилятор мощный?